Итак, с вами снова рубрика «Выживание в лесу». И ваш постоянный ведущий Роман. Для того, чтобы выжить в лесу, вам поможет нож. Понадобится. Для этого вам нужно, например, добыть филе или каре или карпаччо из курицы. А курицы, как вы видите, здесь нет. Главное осмотреться по сторонам. Если в поле наблюдения нету более крупных хищников, чем вы, можно подходить к багажнику автомобиля и достать карпаччо из курицы прямо оттуда.